Здравствуйте. Если вы на море или на пляже, то я вам предлагаю сделать сад камней. Я вам уже подготовила образец вот такой. И если сделать много таких башен, получится целый сад камней. И поэтому я вам предлагаю сегодня его построить вместе с вами. Берем большие камни и кладем их на друг друга. А если нет больших камней, как, например, у меня, или не хватает, то просто берете и ищите камни. Допустим, такие. Вот, у нас получился вот такой вот город. Это называется сад камней. Можно с дорожками, а можно без. Я с вами очень хорошо сегодня провела время. Пока!